Я прошу вас продовжувати координувати цю роботу, провести всі служби у посилений режим роботи і після закінчення опадів зробити все, щоб за декілька годин повністю забезпечити проїзд центральними автомагістралями для того, щоб люди могли користуватися дорогами. Дякую. По Посеяння на 14.30, от зараз, у нас остається 12 населених пунктів обісточених повністю в області і. 7 населенных пунктов, частично населенные пункты, которые возникли вот сейчас с утра до обеда. Те населенные пункты, которые были обесточены ночью, в полном объеме восстановлены. У меня есть полный анализ. То есть это в совсем в других районах. Это, к примеру, там в Золочевском районе, 3 в Барвенковском районе, 5 населенных пунктов, потому что ночью их не было. Сейчас до обеда значит, произошли обрывы линии электропередач. По каждому населенному пункту работают аварийные бригады. Мы понимаем, значит, в каждом селе и в каждом населенном пункте понимаем, когда они будут закончены. Причины, в принципе, все определены, потому что значит, там все просто. Ночью был, было проблематично и утром доставка значит, ремонтных бригад к месту порывов. Сейчас эта ситуация устранена. Немножко снегопад. Вы видите, успокоился и по всей области успокоился снегопад. Поэтому сегодня работает техника и доставляют аварийные бригады к местам порыва. То есть мы думаем, что до конца сегодняшнего дня те порывы, которые вот на сегодняшний день есть, на сегодняшнюю секунду на 14.30, они будут устранены. Где-то по прогнозам погоды в районе 17.00 мы ожидаем уменьшение порыва ветра. И снег пока тоже не предвидится в ближайшее время. Ну, все службы, особенно дорожные, сейчас работают полным ходом для того, чтобы обеспечить везде проезд. По основным дорогам, основным магистралям везде у нас движение открыто, нигде мы не перекрывали за это время движение. Было ограничение в связи со сложными э, условиями в районе э, Изюма и в районе Первомайска, но опять же, говорю, ограничение. Просто э, медленнее шли, э, значит, э, автомобильный транспорт шел медленнее и э, полиция и дорожные службы регулировали весь этот процесс. В субботу снова опять у нас по всем прогнозам будет усиление ветра, усиление снегопадов. То есть как бы мы еще в субботу тоже понимаем, что нам надо быть готовым к всевозможным неприятностям в связи с походными условиями. Все котельные работают в штатном режиме, у нас нет нигде пока ограничений тепла. По линии водоснабжения есть локальные аварии, которые обычно тоже бывает, потому что хозяйство Харькова водоканала, другие хозяйства очень большое и, безусловно, есть текущие аварийные ситуации. Аэропорт работает в штатном режиме, железная дорога работает в штатном режиме, то есть мы не видим пока никаких рисков.